Как побудовать карьеру мрии? Ну, первый шаг – это мы анализируем ситуацию, то есть что есть сейчас. Мы спрашиваем себя, а что для меня важно в карьере, кто я. Шаг номер два – мы спрашиваем себя, а кто я как профессионал, в чем моя карьерная уникальность и профессиональная уникальность. Какие у меня способности, навыки, таланты, достижения и качества. Ну, третий шаг, когда мы знаем себя, мы начинаем идти в этот образ и тестировать. И мы идем туда через ментора, ходим на конференции, читаем книги, и мы смотрим, что я могу сделать в этой отрасли. Идет, не идет. Мы э, тестируем, в, для того, чтобы не идеализировать сферы, которые могут быть совершенно другими. И четвертый шаг, погружаемся. Нам нужно 500 книг для выхода на новый уровень, на экспертный. Около там, 5 лет для того, чтобы стать классным профессионалом ищем ментора, и просто начинаем погружаться в этой сфере, смотрим, что происходит в мире, дружим с HR, чтобы понимать, опять же, свою стоимость потом на рынке, тестировать ее, дружим с лидерами мнения в этой области. Мы начинаем выстраивать свой карьерный путь уже так более осознанно. Как сделать дизайн резюме? Я думаю, что важнее придумать хорошую историю, хорошую, хороший текст, хорошую коммуникацию. Дизайн здесь имеет меньше случаев. Если говорить про дизайн, то современные инструменты типа тильды или Redimag, если вы можете сделать страничку на тильде, а страничку на ней может сделать практически кто угодно, это будет выглядеть лучше, чем стандартное резюме, хотя я думаю, что это второстепенно. Какие карьерные сферы сейчас наиболее популярны? Первый запрос – хочу войти. Но сейчас есть трендовые отрасли, которые люди начинают сейчас исследовать. Например, виртуальная реальность, технология Big Data и блокчейн. Если мы говорим не про IT-сферу, то продвижение, пиар, вот, активности, либо финансы. Назвите переваги и недолики международной освиты. Я учусь в Лондонской школе экономики, в Однозначно, вот, вот много все повторяют network network он да. То есть все 60 человек это лучшие выпускники разных, там и специалисты из разных э, стран мира, с которыми я бы не встретилась вне программы. Второе диплом. Однозначно, диплом лучшего международного университета э, поможет мне дальше в построении карьеры. А, третье сама программа. И преподаватели там опять же собираются гостевые лекторы и обычные преподаватели это лучшие да, специалисты в своей сфере. И четвертое самообучение форматы методики я не видела здесь таких то есть только к нам приходят методики например разборки кейсов или подход к научным исследованиям он другой минус стоимость минус если вам нужно уехать то есть да если вы думаете международное образование делайте это как можно раньше как найти наилучшую программу Проставить критерии. Допустим, что вы хотите, в какой стране будет лучшее образование, по какой специальности будет лучшее образование, какая формат вам подходит, потому что есть уже очень много дистанционных программ, которые никак не отличаются да, от программы в той стране. В начале своей карьеры подумайте о том, что вы еще можете получить стипендию или поехать по обмену. Есть программа Erasmus, очень много возможностей. И лайфхак я подавалась на несколько сразу, не хотела поражения, а и подготовка То есть, да, нужно подойти максимально внедриться и попросить советов у всех, у кого возможно.